снова потапчики и это опять же фан атака что под следующий набралось по просмотру и теперь это будет атака с 10 тысяч бобров это будет круто все с четырех сторон да чисто бобры я просто хочу посмотреть что из этого получится. чисто бомберы чисто бомберы, никто другой Мне нужно будет потом еще бомберов другого левого, но они не с потому что я, честно, смысле, я не вижу их нас пока что не потому что я ими никогда не был здесь, ну, кроме этого случая. Думаю, вам будет интересно посмотреть, как-никак, 10 тысяч бомбаров. И, кстати, вот еще, кто хочет, эм, чтобы я вам показал, как взломать Э, бр, как не взломать. Ну, короче, как вот бы так сделать, но сразу говорю то, что этот РП ни у кого не будет показывать. И то, что у него это. И то, что он не принесет вам ресурсов и кубков. Это так, ради фана. Хорошо, вот сейчас. Сейчас они вообще весь забор уничтожит абсолютно. То есть такой сильную базу разнесли. Я пока что выпустил только 3000 скелетов. А вот будет больше. Так а потом они подрывают базу. Да не, наверное, я только 5000 спилочков стоит. Ой, сейчас они начнут просто руки разносить. Ой, интересно. Ой-ой-ой, лава это а, так. Я примерно за 10 секунд выпускаю статуэтику. И база была очень довольно-таки Так. Я не успею. Но была база очень сильная, поэтому. И были они чисто бомберы. То есть я 5000 бомберов стою. Да, она же пять 5000 бомберов. Вот такая вот была такая для бомберов. Это пятый бомбер. Было довольно, наверное, вам интересно. Надеюсь на это. Как видите, у меня резко пугают. Потому что это ничего мне не дает. Ну ладно, с вами, а с вами был Потап. Всем пока и до новых встреч. Пока-пока.